зависть. Часто мы завидуем друг другу, позабыв о том, что это грех. Если нам порою в жизни туго, смотрим тогда завистью на тех, у кого как будто легче ноша и удачи будто бы вокруг, и живет нам кажется роскошно, рядом даже зеленее луг. Смотрим на чужие мы достатки, чьи то деньги счет порой ведем. Кажется, другому жизни сладко, С аппетитом горечь и тупьем. Зависть — это злейшая подруга. Пересмотрят дом, сарай, гараж, Сколько у кого какой прислуги, Речи ее только принимай. У того, откуда то машина, Кто-то гарнитур себе купил — кто-то вертит суммами большими, кто-то домик новый смассерил. Жадно чью-то жизнь перебирая, осуждая где-то за углом, позабыв, что с пламенем играем, что кипим на ближнего уснов. Не такие у кого-то дети, а кому-то меньше послал Бог. Зависть все, друзья мои, заметит, не ступайте на ее порог. Красоте завидуют, фигуре многому, всего не перечесть. Зависть — это дни последней горе, алчно ныне многих она ест. Делает раздоры, недовольство, подозрение к ближнему таит. Месть, неправда, все в ее посольстве. На труде своем она не спит словно червь, так точит душу зависть, как надо понять, что это грех. И за все, что есть, Иисуса славить, не смотреть по сторонам на всех, радоваться с ближним за достаток, радоваться за его успех, радоваться за удачи брата, и не будет на пути помех, с плачущим поплакать воедино, может горе брата разделить, И Господь благословит обильно, Даст Он чашу радости испить, Быть благочестивым и довольным, И душа в восторге запоет, И не будет так на сердце больно, Зависть радость тяжкий гнет. Аминь.